Мы еще когда подъехали, я повернулся, посмотрел, но я даже не ожидал такого. Я когда начал говорить, я просто ну, я, я не знал, что сказать. Этим день. Ну, просто в ступор ставилась ситуация. Мы собираемся шестью машинами ехать в Ивано-Франковск, в детский дом. Мы хотим привлечь молодежь, которая адекватная вот, и может посодействовать силами, уделить внимание дедомовским детям, вот, для того, чтобы они себя не чувствовали одинокими в этом мире. We break say, I'm a poor man. If you leave me, I don't know what to say. To the core, you shut me to the core. каждый день. да. случае с этим детским домом, это, наверное, вообще впервые. Ну, так, как рассказывал директор того детского дома. Для них это было безумно круто, потому что я 100% процентов, что так, как мы сегодня к ним приехали, к ним никто не приезжал. Ребят, проходите к машинам поближе. Идем. Нет, да, меня зовут мы, Саша, это, это мы, сообщество, да, автомобильное сообщество «Смотра Киев». Мы приехали специально к вам напомнить еще раз о том, что вы не одни. И в любом случае мы можем всегда пытаться вам помочь и не раз еще приезжать к вам. Это все сделано для вас. Мы проехали достаточно много долгой дороги. Давайте, давайте то, что знает стихотворение, знает, стихотворение, знает песни, кто да. умеет

лишь из дальний путь, то ждать тебя будет лишь только мама. И если случится беда, то мама придет и туда, и слезы утрет и поймет только мама. Это нужно быть, не знаю, сколько добрым человеком, насколько открытым. Know, ну, это, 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 просто жить ради этих детей компанию, потому, нужно. послушали, они послушали нас, мы им преподнесли, элементарно включили музыку, которую им никто не включал. Бачити, надіюсь, в майбутньому частіше будемо бачити. Будемо запрошувати гостей з Києва. Дякуємо всім учасникам цієї цього автопробігу за те, що вони проявили таку батьківську любов, материнську ласку до наших дітей, які постійно проживають у цьому будинку інтернату. Щиро дякую вам за ту допомогу матеріальну, яку ви нам надали сьогодні. Если честно, я видел такое первый раз. То есть я первый раз побывал в детском доме, там, где инвалиды и кое-что этого Просто это надо увидеть, это услышать, это одно, а увидеть это совсем другое вообще другое. батарейки, потому что была непредвиденная ситуация, что вчера подарили машинки, они оказались на радиоуправлении. Из-за этого мы сегодня еще и добили батареечки для машин, которые на пути управления. Этого выносим, выносит пользу не только они, а еще и, и народ. Мы, главное, чтобы мы заставляем задумываться народу, что нельзя будет помниться только о себе и надо помнить о тех людях, о которых...